Всем привет! Сегодня я вам расскажу о том, как обменивать мелочь на купюры. Вот. Способов много есть, но есть другой способ. В автомате по продаже билетов на электричку. О том, как это можно сделать, сейчас объясню. Итак, мы сейчас находимся на станции Лосино-Островская Ярославского железнодорожного направления. Итак, еще раз всем здравствуйте. И делается, это следующим образом. Выбираешь стоимость, самый дорогущий билет. Чем больше стоимость, тем лучше. Засовываешь денежки, и когда, сумма вносимого становится кратным 50 или 100 рублям, делаешь отмену операции, и он уже возвращает мелочь купюрой. Объясняю, как это все делается. Так, вот, допустим, вот это вот. Самый дорогущий. Итак, вы видите 50 рублей. Переделайте назад. Вот, и у нас получилось 50 рублей. Вот так, собственно, обменивается все на купюры. Всем спасибо, с вами был Виктор Металлов. До свидания.